станция Конькова. The next station is Konkovo. Уважаемые пассажиры, будьте взаимно вежливы. Телекомпания Sarparkar Pictures при поддержке Airwall Studios представляет новый русский проект Crazy Папка. Почему любят конечно такая доктора? Никакие доктора! Ах, любят за это целое, ты когда хули, чурики моя, чурики моя, эх! Духа. Ой, мать! Взяла тут по оценке шубу. А все как у тебя. Да. Ну что, весна пришла? По оценке продают. Ага. Из лесы. Ага. Из этой лисы самый. Ага. На букву П. Ага. Понял. Афанасий пошел. Как дочь опять мыть с воды не было. Она ему собаку. Пекинес. Дала на время. Ну, уезжает там в командировку с своими опять репортажами. Замучил, кому они стерлись, эти репортажи. Одни вон рекламы в телевизоре. Включаешь телевизор, реклама. Включаешь компьютер, реклама. В телефоне реклама. Скоро сама хотячей рекламой буду. Но она с моими кошками пожила. Он теперь на кис-кис отзывается. Ага. Ой, Духа, Лунчик наш, души в нем не чаем.
Сопит, молчит, ничего не ест. Помогает по дому, дрова колет. Вот таскать, пылесосить. Пожалуйста. Посуду мыть, пожалуйста. Угу. Правда, не ест ничего. Он пасту свою клюет чуть. Сходит горошинка, ничего не переваривает. Это из-за пасты ходит. А я на карантин всего сажал. Курцевал его. Так что-то не помогает ничего, курцевания нет. Опять, наверное, контрафакт какой-то продали. Красная изба! Не кутежами, а своевременными платежами. С Фанасием мне легче было. А это ж вообще Господь мне помог таким помощником. Да. Что не делать, все к лучшему. Скажи-ка, дядя, ты не даром. Ну что ты опять? Что ты опять начинаешь? Дядям своим брызгать. Завидуй молча. Он у нас талантливый. Рисует. Какие картины рисует. Грибочки. А в магните опять сэкономит. На ком? Не на себе же не экономит. Я тебе подарок купил, ходил. Снова ритузы? Я их не ношу. А что ты так опять без трусов выходишь? Ну ты ж без лифчика ходишь. Темнота ты. Счастливые трусов не надевают. Мели-емели, твоя неделя. Я тебе еще припомню, как ты в магазине швабру, ленивку, ну да, ленивую, назвала инвалидкой. Потом неделю магазин не работал, у них животы от ржачи болели. Инвалидка, говорит, а она тебе в ответ, у нас, говорит, все ленивые и все инвалиды приходят. В голове нет, а тут не возьмешь. Ага, ну да. Давай. Опять какая-то бабка эту по всем каналам крутит. Смотреть нечего. Лунтик нарисовал. Краски ему купила. Вот, какой он у нас талантливый. Тут так рыбы меня боятся. Чего они меня боятся, не знаю. Чего вы все попрятались-то? А это вот из глины вылепил. А я и лаком покрыл. Ой, Афанасий отдельно спит. Говорит, храплю, лягаюсь, свищу, наговаривает. Зульмочек своих смотрит во сне по молодости. Эх, и пшатущий был, эх, и пшатущий. Правильно, Лунчик-то ему говорит. Гусаком-то, говорит, блуден, эх, и шатался, эх, шатался. Ой, пшатущий. Вот сейчас за ум взялся к старости лет. Ой. Ой. Ой.
там? Кто там? Ты куда? Что? Помогите. Ты понял. Старая ведьма. Вернись, меня посадят! Вернись, я прошу! Вернись! Вернись, я все прошу! Лунтик, вернись! Посадят! Дадут больше, чем ты весишь! Лунтик, вернись! Вернись! Добегался, Гагарин. Ты в каком краеведческом музее этот наряд ломанул? Антилопа. Говори, как на духу, где ты зелье брал. Бегаешь, ряженый по улицам ночью. Людей моих пугаешь. Залетный Гагарин. Я тебе сейчас банки поставлю. Иду до банки. Да? Космонавт я. Старая ведьма меня сбила, пока я фланец чинил. Пока я фланец чинил. И как же ты не разбился? На парашюте я спустился запасном. А где парашют? Рожденный ползать упасть не может. В лесу, на дереве. Ветер был боковой, сильный. За ель зацепился, а я к ведьме упал в огород. Какой ведьме? Если сейчас я не найду парашют, сядешь у меня в аквариум. Твоя правда. Забирай свой парашют. Так, слушай внимательно. Говоришь своим, что тебя сбил неопознанный летающий объект. Меня бабушка с пубертатного периода приучила врать только чужим, не рыть им ямы, чтобы не использовали они их как окоп. В этот бред про старуху никто не поверит. И последней звезды меня лишат. И так звездопад мне здесь устроили. Негота высокосная херь какая-то. А у зулусов такие дойки. Да. Алло. Большухов слушает. Большеухов. Это ЦУП? Да. ЦУП. Говорит Михалыч, со степи бабули. У нас находится ваш космонавт. Сбитый. Сбила
Ни хрена себе. Я 2 недели не держал маковой настенки во рту. Не пил, не ел. Неопознанным летающим объектом. Как слышно? Прием! Слышу вас хорошо. Я говорил ему, чтобы на титьки папуасок не смотрел. Дайте ему дистиллированной воды. Так его и так раздуло. Так на гудке ширинку откройте. Мы вылетаем, ждите. В аквариум не сажайте. Так точно, жду. Мы быстро. Спасибо, добрый милиционер. Вот ведьма старая. И не закроешь с ней дело. И не откроешь. Коротит только от меня. Ой, Лунечка. Улетел. Обещал вернуться. Милый. Милый Лунтик. Он улетел, но обещал вернуться. Лунтик.